Рушники, скатерти, люди, подходите. Кому надо с автографами, недорого. Андрюша, почему рушник. Все для страны, подходите, пожалуйста. Я первый раз попал на ярмарку и получил огромное удовольствие. Посмотрел на лучших производителей в нашей стране. и, Как сказала Наталья, для нас это приоритет возрождения. Економіки, нова економіка, нова страна. Мені приймалося до серед Дякую. Тільки з вашому автобусом я зізнаюся. Я вперше на Сорочинському ярмарку на легендарному ярмарку, і чесно вам скажу, я в захваті від тих людей, які. Стоять за прилавком і від тих людей, які купують, від тих людей, які спілкуються, тому що дуже важлива культура спілкування, і ті люди, які виробляють харчові продукти, м'ясо, ковбаси, кефіри, все, що з цим зв'язано. Люди, які займаються вишивкою, потім комбайни, сільське господарство, взагалі охоплено дуже багато різних структур. І я бачу, що люди вкладають частину своєї душі в тим, чим вони займаються. І ми для того тут, щоб вкласти теж частину своєї душі, щоб цих всіх людей е, підтримати. Тому ми тут з задоволенням на Сорочинському ярмарку. Це це правда. Давайте ну козак. Радует, что здесь в основном это наш производитель, это то, что производят в Украине, это рабочие места, которые есть в нашей стране. Но, конечно, этого недостаточно. Сегодня задача, чтобы привлечь инвестиции, чтобы создавать высокооплачиваемые рабочие места, чтобы дать людям достойный уровень заработной платы и пенсии. И мы понимаем, как можно это сделать. Ну и, конечно, сороченцы сейчас это центр, центр всей Украины сюда стекаются. Мастера. Сюда стекаются те люди, которые делают лучший товар в нашей стране, и очень много всего красивого. Так. Задача очень проста. Значит, стоите, стоите ко мне лицом, спиной к Я бросаю мяч на грудь. Впечатление очень хорошее, особенно после общения с детками, потому что у детей очень хорошее настроение, они на подъеме. Мы поговорили очень много о спорте, Раз, развитие спорта в нашей стране это приоритет номер один. Я думаю, э -э здоровье очень важно, и дети – это наше будущее. Давайте все вместе, вместе вниз садитесь. давайте вниз, все вместе. присядь, <связь> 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 <связь>